Всем здравствуйте! Я на новом объекте. Будем делать небольшой каминчик. Привез песочек, инструменты, кирпич. Сейчас заходим. Вот эта банька, сауна. Здесь будет каминный зал. После баньки выйти, посидеть около камина. Сейчас зайдем туда дальше. Здесь он чуть-чуть горы проглядываются. Это лучше со второго этажа смотреть. Здесь отопления еще нету. Работает вот такая печка электрическая на 24 киловатта. Ну, здесь достаточно жарко. Вот, завез кирпич, занес обычный кирпич. Этот будет камин под облицовку. Завез шамотный кирпич, топка будет из него. И вот вчера не снимал. На утро вот такая вот ситуация. Положил 5 рядов, перекрыл, дровник, сделал зольник. Там у меня подвод воздуха с улицы будет. Как-то так. Сегодня суббота, 22 января. Сделал карнизик. Вытащил его на 5 сантиметров буквально со всех сторон. Ну, это будет как полочка этого камина. Сделал под самого камина. Вот, на завтра мне, если завтра буду работать, то буду делать каминную топку саму. Ну, саму топку буду из шамота выкладывать. Вот. А сегодня остаток рабочего дня, скорее всего, поточу кирпич, просто вот этот фаску поснимаю ему, подготовлю на завтра. На улице уже потемнело, время уже 7 час, но я вот за полчасика наточил 70 штук, снял фасочку с них, здесь где, вот так видно. Все, теперь до завтра. Завтра, если буду работать, завтра приеду, если нет, то в понедельник уже. Воскресенье. Вышел все-таки на работу, положил 6 рядков. Время 3 часа дня, поехал я домой. Короткий рабочий день сегодня. Плохо видно, все в дымке горы. Но вот у нас в предгорьях есть такой аттракцион. Людей катают на воздушном шаре. Вот он, еле-еле его видно. Сколько-то денег стоит, на какое-то время рассчитано. Поднимают просто на высоту на веревке, а потом опускают. Вот на горках катаются люди, и воздушные шары тут же их обслуживают. Катают также. Ну, сегодня туман, поэтому как бы не очень хорошо видно. Наверное, клиентов нету. А я домой. А вот и понедельник. За сегодня сделал вот так вот. Выложил дымовой зуб. Изготовил вал самодельный для задвижки. Будет закрываться задвижка. Ну, и вот так вот все. Теперь дальше будем формировать дымосборник. И пошел задвижка и дальше дымоход. Вышел на размер трубы. Все, теперь дальше надо сейчас ставить мне задвижку. Сейчас покажу. Задвижка должна стоять и перекрывать, чтобы не вытягивало все отсюда теплый воздух в трубу. Вот там у меня стоит, не видно, вот он вал стоит, от него пойдет тяга на эту задвижку, и она будет закрываться, открываться. Вот, стенки все вымазал, губкой протер, мертелью замазал. А то хейтеры говорят, что вот у тебя там не замазано ничего. Все у меня замазано. Если видео не показано, значит не значит, что я не замазал. Просто в видео это не вошло. Вот. Ну все, продолжаем работать дальше. До вечера еще есть несколько часов. Вот так еще хочу показать со светом. Лучше, может, будет видно. Сфокусируется сейчас. Вот он, вал стоит у меня там. Вот он, зуб дымовой.
Вот все стенки, все щели замазаны. Время уже почти 8, задержался чуть-чуть, но я вот остановился на таком этапе. До потолка осталось буквально там сантиметров 50-60. Вот, сделал задвижку, не показал, не заснял, забыл, как она работает, но поверьте, она работает. Открыто, закрыто, что-то в этом роде, вот так вот. Так, ну и труба снутри вся замазана, выглажена губкой. Завтра будем, наверное, долбить уже крышу, чтобы вывести наружу эту трубу. Так вот. Сегодня кирпич не ложил, осталось все на том же уровне, но зато натаскал кирпич уже сюда, весь оставшийся. Переточил здесь, который шамотный был, фаску снял и все закинул на крышу. Но прежде чем закинуть, выдолбил отверстие под трубу в потолке. Вот, и через это отверстие я все кирпичи на крышу закинул. Вот, завтра еще нужно будет довести кирпичи, опять же их фаску поточить, на крышу закинуть и продолжать уже ложить трубу. Ну что, выхожу я на крышу работать, под крышу. Вот она отверстие, которое я продолбил для трубы. Вот сама труба идет. Вон туда видно ее. Вот, кирпич закинул на крышу уже. Простой, шамотный. Выше черепицы пойдет шамотный. А мне здесь хорошо, что черепица не накрыта еще. Свободно можно ложить трубу. И вот он дом, где я работаю. А слева вот дом, по стечению обстоятельств. Года 3 назад я работал здесь тоже и делал комплекс. Вон трубу видно. Сам комплекс под облицовку. Так и стоит необлицованный. Вот труба. Ребята на крыше работают. Горы в дымке. Их не видно. Почти не видно ничего. А мы продолжаем работать. Время 6 часов. Трубу я закончил. Простым кирпичом. Вот, до уровня стропил сделал. Все, завтра будем уже шамутом выкладывать. И продолжать полностью до колпака. Внутри полностью вымазал. Вон там видно портал. Задвижка еле-еле видна. Все заштукатурено. Ну, снаружи тоже, скорее всего, заштукатурю. А может быть и не буду. Хотя, по идее, надо под чердаком заштукатурить и пробелить. Начало смеркаться. Я закончил с трубой. Ну, не совсем закончил. Выложил 19 рядов. Вот такие подмостья здесь сделал. 19 рядов именно шамотного кирпича. Вот простого. Вот. Примерно на уровне конька это. На ряд, может, ниже. Пока. Вот. Еще мне осталось еще 8 рядов. 8 рядов еще положу. И все, и потом колпак пойдет. Как раз будет сантиметров 40-50, может быть, выше конька. То есть по параметрам, как положено. Ну все, закончил я трубу. Сделал колпак. Вот такая вот высокая она получилась. Ну, по параметрам где-то сантиметров 40-50 выше уровня конька будет она. Вот, сейчас покажу с другой стороны. Отсюда она вот так выглядит. Но вся не помещается. Сейчас колпак ближе покажу. Колпак вот так вот выглядит
сеточка на нем. Она же как искрогаситель и от птиц, чтобы птицы туда не садились, не залетали. И ни оголовок, и ни выдру я делать не стал. Все, получилась у меня чисто прямая труба. Ну а мы продолжаем. За сегодняшний день сделал декоративные колонны. Ну, не то чтобы декоративные, это корпус будет самого камина. Ну да, вокруг топки. Отделил топку от колонн базальтовым картоном. Здесь тоже так же. Вот на этом уровне уже будет перекрываться. И пойдет полочка. Ну а дальше весь дымосборник. Так, сделал я полочку. Перекрыл вот эти колонны. Сделал полочку над каминным порталом. Над каминной топкой, как хотите. Вот такая вот она. Начну дымоход обкладывать. То есть не таким он будет. И решил сделать пробную топку. Посмотрим, как он будет работать. Дрова маленько сыроватые, но думаю, сейчас схватятся, загорятся. Ну и не те, которые должны для каминов быть. Маленько они стреляют. Тяжело разгораются сыроватые дрова. И обработаю еще огнебиозащитой. Поэтому вот так вот. Ну а все в трубу уходит. Вот дым из трубы идет. Плохо видно. Вроде как получше уже разгорелось, поэтому дыма там и не видно. Но стреляют, ужас, потому что сосна. Ну, это пробная топка, поэтому выбора нету здесь. Осина, березы, сейчас не найдешь такого. Что осталось? Материал, остатки, то и жгем.
Очень сырые дрова, тяжело разгораются. Догорело, остались одни угольки. Вот. Ну и ни капли дыма в помещение. Все улетает наружу в трубу. И это радует. Вот такой еще эксперимент. Сейчас дуну, посмотрим, куда полетит пепел. Ну что, весь пепел засасывает в дымоход. Опять же это радует. Вот задняя часть бани. Здесь вот выход, вернее вход, подсос воздуха, заход воздуха под колосники. И вот такой вот шибер я придумал, ну, такой своеобразный, из нержавеечки просто сделал. Закрыто, открыто. Ну, такой примитивный, так сказать. Закончил я камин. Вот так он выглядит в черновом варианте. Колонны, полочка, верхний дымосборник, дымоход закрыл я. Вот так вот. Особо не старался, потому что все равно будет облицовываться керамогранитом все. Сейчас будем пробовать разжигать, собирать инструмент и домой. Нашел более-менее сухие дрова, поэтому сейчас они как бы получше разгорелись. Вот так вот дым из трубы идет, видно как хорошо. Ну, все отлично, все работает. Если не считать того, что дрова сырые и очень тяжело разгораются. Сейчас вот сверху уже закинул сухих дров. Опять нашел. А те дрова с огнебиозащитой тяжело. Догорают дровишки.